накапаешь, давай выжмем. На, тихо. Только стену. Это писец. Все. Ты. Ну, тяжело, давай помогу. Все? Накрасилась? Или нет еще? На, кисточкой. Кисточкой удобней. Вон там, где белое, вот, размазывай. Смотри, какие потеки. Размазывай. Это мама. Да, это мама. Сейчас потихонечку, по чуть-чуть, да, по чуть-чуть. Не красим. Не красим. Ремонт в самом разгаре. Я еще. Ульяна, не капай на пол. Тихо, давай я вытру. Так, крась. Ремонт не собрал, это ремонт с маленькими детьми называется. Мама, види. Ульяна, не надо столько много брать. Ты еще то не размазала. Размазывай хорошо. Тебе нравится красить, Ульяша? Нет, не печатки. В перчатках? Не купить все на пол. Потом возьмешь тряпку, будешь убирать. Будешь потом убирать, котик? Ульяша, будешь убирать потом? Тут бью. Чуть-чуть уберешь? Да. Остальное мама? Могу. Все белое. Все белое, да. Не стаканчик. Сейчас. Внизу, вон, смотри, белое еще. Угу. Ура, мне получилось. Получилось, здорово. Покрась еще чуть-чуть. Внизу надо вот здесь покрасить. Смотри, белое все. Мама, крась. Мама сейчас будет красить. А ты? Ты же тоже помогаешь маме? Красить. И тут белое, и тут. Надо его вот. Я сюда. Валерьяночки мне, пожалуйста. Куда ты? Зайка, куда? Стой. Да, вот здесь. И там. И там, смотри, вот подоконник только не надо красить, не надо его пачкать, хорошо? Мама, Мама вытирает лишнее. Да, лишнее. красиво. Потом мама с тряпочкой.